Так, мы находимся в лесу. Всем привет. <схе> находимся в лисе не скажу я кому. Пришел сигнал. Две монеты только что вытянул. Сейчас здесь должно быть еще что-то. Надо осторожно его обкопать. Ух ты, смотри, две штуки еще. Давай, Николая. Е-е-е-е, епати калаврати. Николаевских 2 копейки, 3. 3 копейки Николая раз. 3 копейки два. Сейчас еще. Вот тоже Николаевских. Сейчас поднимемся, сколько? 2 копейки Николая. 41-го года. И вот 20 копеек. 20 копеек. Серебром, чешу? Серебрушка. 800. 826 год. Не видно. Не может. Не бере. И пробка. Не Хотел куклу підкинути. Так, самый старый стороночку. Будем сейчас лопаты еще Слушай, я. Да, ты весь серебро ходишь кося. Так, иди отсюда. По-моему, за все закончилось. Бля, польская. 15 копеек, 1 злота. 839 й Бля, я точно кладный шум. Стоподолго ты закопал, бля, здесь. Так, я застанавливаю запись, начинаю копать. <laughs> Давай я попробую. Жалко, что на паузу нельзя наступать. Так можно было... Я не хочу даже но, выкладывать это, сюда листья, чтобы... Это бессмысленно еще раскопать, потому что... Ну, тут шукать, тут это... Это не загублено, это закопано. Ну, да. Это время, это было много было. Так, рыдость можно, конечно, но уже вряд ли.